<говор> Як вже чогось сьогодні не вистачило, і власне прокоментую сьогоднішню сьогоднішнього групи, в принципі, зможуть поділити на дві частини. Ну я не знаю, що не вистачило. Можливо, не вистачило трошки бажання такого в кінці вже. Ми, у нас була досить важка дорога, і трохи втомилися. Можливо, не вистачило сил, але ми добре грали і чомусь в кінці деякі моменти не склалися і так вийшло. А як взагалі можна цінити сезон для своєї команди? Я вважаю, був досить непоганий сезон. Рівень суперів все-таки трохи нижчий, ніж був минулі роки. І я дуже вдячний клубу за те, що я грав. У мене було багато часу в цьому сезоні. Спочатку не склалося, там у нас трошки не було підготовки такої фізичної. А в кінці ми розігралися, виграли декілька матчів підряд. Повірили все. Максим мы Ну, я присоединяюсь к Антону по поводу того, что нам элементарно не хватило сил в конце. У нас была действительно очень сложная дорога. Мы выехали в 6 утра. Весь день провели в автобусе, приехали за 50 минут до игры. Парни даже не успели элементарно размяться, и поэтому я дал установку сушить игру как можно больше, не, не форсировать темп, а наоборот его останавливать. И в принципе 35 минут игра нам удавалась, но на последние 5 минут сил, конечно, уже совсем не хватило. И у нас сейчас большие проблемы с ротацией, мы в принципе играли в шестером, и то некоторые парни болеют, все с болезнями, но тем не менее они сражались до самого последнего свистка. И я очень благодарен за сегодняшнюю работу. У меня нет к ним, в принципе, никаких претензий, так как они сегодня оставили все свои силы на площадке. По поводу нашего сезона, думаю, что можно уже подвести определенные итоги. Несмотря на все перипетии в течение этого сезона, я думаю, что его можно занести нам в актив, так как э, очень сложный был сезон для нас, и начинали мы... Как явно аутсайдер, но в итоге в третьем круге чемпионата мы смогли доказать, что мы можем играть и на этом уровне. И я благодарен всем своим игрокам за работу. Я считаю, что все мои игроки хорошо заявили о себе в этом сезоне. Ярослав Зубрицкий продемонстрировал огромный профессионализм, спортивное долголетие. Хотя ему уже давно ничего не нужно доказывать, он уже все доказал. Но тем не менее, профессионал остается профессионалом всегда. Могу выделить любого из своих игроков. Коля Полюляк, Антон Давыдюк. Парни, которые, в принципе, если они прибавят еще в своей работе, в своем усердии, могут выйти на уровень национальной сборной. Я не вижу никаких причин, чтобы они там не играли. Огромного прогресса достиг Максим Тютюник в конце сезона. Благодаря ему мы выиграли несколько игр. Вова Орленко после длительного перерыва в своей карьере снова воскрес и показывал игру на хорошем уровне. Берхин, Шимасюк, Фичук, также временами очень хорошо играли, но ребятам не хватает стабильности, возможно, не хватило где-то игровой формы, так как не было предсезонных сборов. Антон Дзюба очень хорошо заявил о себе в этом сезоне. Я думаю, что, опять же таки, если он будет усерднее работать, то будет только прогрессировать и никаких претензий нет по работе к Юрику Щуку. Он отлично работает на тренировках. Это не его вина, что он много пропустил на начальных этапах своей карьеры. Также я благодарен всему нашему клубу, всему персоналу, без которых не было бы побед. Я очень ценю их поддержку на протяжении всего сезона. Я благодарен Александру Ивановичу Лазорко за то, что дал мне шанс проявить себя, за то, что поверил в меня, так как это мой четвертый профессиональный сезон, но первый сезон во главе команды, и совершенно одно дело это иметь какие-то идеи в теории, и другое дело применить их на практике. Поэтому я благодарен Александру Ивановичу за доверие, и всем спасибо. Это да. у вас текст... Да, я не буду скрывать, я готовился к этой пресс-конференции. И я всегда стараюсь работать с журналистами, так как э, я им очень благодарен также за то, что они проявляли огромное внимание к нашей команде, к моей персоне лично в течение всего сезона. И журналисты это именно те люди, которые помогают делать шоу из баскетбола, которое нам так нужно и которого нам не хватает, потому что именно их работа помогает привлекать болельщиков на трибуны. Поэтому я очень благодарен им за конструктивную критику, за то, что не давили на ребят, давали нам делать нашу работу. Большое всем спасибо. Спасибо. Андрей, твоя бачение сегодняшней игры, что удалось, что не удалось, ну, я уже не сыпь, на твоей команде. Ну, вообще, во-первых, хочу поздравить руководство, болельщиков, свою команду с победой. Для нас была она очень важна. То, что мы выиграли подбор и побежали. В 4 четверти они просто львов устал, и мы быстрее начали атаковать и побежали быстрый отрыв. Они не смогли нас удержать. Все игроки, которые выходили на площадку, чуть-чуть помогали нам и даже кто-то меньше. Игра. Мы сделали свою работу, мы выиграли и довольны. Я важаешь, что ключевым стало в сегодняшнем мире? Выгран ощущение. Может, в щит И в четвертой четверти, когда мы проигрывали, мы очень дисциплинированно защищались. И я думаю, это ключево. И убежали. Спасибо большое. Найдав баскетбольный клуб Чикайский Мап. Увидаю вас с полюмовой. И прокомментую вас с сегодняшнего. Ну, во-первых, хочется поздравить всех всех людей, которые пришли сегодня на баскетбол, всех людей, которые работают с командой, игроков, руководства, всех с победой долгожданной. Очень давно мы не побеждали. И мы очень рады опять почувствовать этот вкус. Я имею в виду вкус победы. То, что касается игры, ну, во-первых, Львов сегодня играл неплохо. Особенно в первой половине у них удавалось все, особенно броски за дистанции. В первой половине и начало третьей четверти там немножко мы пропустили в защите. А в целом во второй половине сделали то, о чем разговаривали в раздевалке. И это касается и защиты, и нападения, и вообще скорости и агрессивности игры, поскольку в первой половине мы практически не пробивали штрафных, и на этом сделали акцент, больше стали проникать вовнутрь. Да, где-то там, может, потеряли, потеряли пару мечей. Но когда почувствовали именно эту игру, я, я думаю, там уже было основной перелом. И, конечно же, в защите очень, очень неплохо защищались вторую половину третьей четверти и всю четвертую четверть. Все игроки, кто выходил на площадку, все внесли хотя бы небольшую, небольшой вклад в эту победу. Все сегодня отыграли здорово. Я пытался сегодня задействовать пошире ротацию, потому что понимал, что именно... За счет ротации и свежести в четвертой четверти мы будем иметь преимущество. Вот. Ну и хочется эту победу, наверное, всей командой мы ее, скажем так, посвящаем имениннику нашему сегодняшнему капитану Андрею Кольниченко и всей, от всей команды, я думаю, и болельщики присоединятся, и руководство. Желаем ему прежде всего здоровья и а, удачи, любви и просто хороших моментов в жизни. Через два дня за вашей на чемпионата, гра после Миколаева, ну и по такою надмірною як подивитися на цей поєдинок. Ну, а, таке відчуття, що сьогодні налаштувати на перші хвилини матчу було важкувати. Ну да, когда команда понимает, что в принципе результат уже ни на что не влияет, это сегодня было видно, прежде всего это отражается сильно на защите. Там, в нападении-то все хотят играть, а вот в защите сегодня нужно было заставлять и, и опытных игроков, и ну, молодых игроков. Где-то где было немножко не до настроя, вот, и мотивировать приходилось на протяжении всей игры и даже на последнюю минуту. Вот. Э -э, тоже игра с Николаем в принципе ничего не решает, но это Суперлига, это профессиональный спорт. Спорт, и все игроки должны быть профессионалами и выходить на любую игру настроены на 100%. В этом отношении мне в этом сезоне очень нравится химик. Они выходят в принципе на все игры чемпионата, они вышли сверхмотивированными, с кем бы они ни играли, с аутсайдером или с ближайшими конкурентами по турнирной таблице. Поэтому я думаю, что наши молодые ребята видят это, учатся, и, и на Николаев будут должным образом настроены.